Всем привет! Я начинаю писать маслом. У меня палитра такая не очень чистая, но она у меня такая из колледжа. Сейчас покажу холст. Холст не мой. В смысле мой, просто я его как бы типа как украла, можно так сказать, из колледжа. Я его просто после последней сессии просто взяла и забрала себе домой. Вот, это холст моей одногруппницы. Ну, думаю, она не против. Ну, не в этом дело. Вот я решила сделать закат. Почему закат? Потому что попросил меня молодой человек о закате. Он говорит, я хочу закат. Окей, сейчас моя задача, что сделать? Это полностью забить вот этот холст. Я уже немножко начала. Если честно, я в восторге от этого запаха, от масла. Потому что я уже очень давно не писала, вообще не притрагивалась к краскам. Хотя мало кто знает, но на самом деле у меня образование среднее специальное, а я художник и живописец. Так, вот вам видно? Художник-живописец. И преподаватель. Я же еще учителем работаю. Но сейчас уже уволилась, потому что это, конечно... Это долгая история, возможно, я об этом расскажу в другом видео, мой опыт работы в школе. Но сейчас вот я хотела бы пописать просто для души. Какие у меня здесь краски? Ну, это вот всем понятно, белила титановый, неаполитанская, вот кадмий желтый средний, кадмий красный, краплак. Нет, это оранжевый, простите, вот это красный. Это, по-моему, либо веридоновая, либо еще какая-то, не помню. Это ультрамарин, это... Как это я забыла? Видите, уже все краски забыла. Раньше все прям наизусть знала. Нет, извините, это травяная. Так, это, по-моему, умбраженная. Да, это умбраженная. И, ну, конечно, черная. Сажа газовая. Вот это вот мне нравится. Умбраженная тем, что ей вообще легко прокладывать тени. Хотя, если честно, что касается теней, я люблю их класть какими? Холодными, потому что это все как-то мне кажется более живым и настоящим. Не знаю, как вам. Давайте, если кто-нибудь реально меня смотрит, хотя я, конечно, сомневаюсь, что у меня кто-то смотрит, но тем не менее, есть ли у вас какие-то любимые сочетания цветов? Вот мне вот это интересно. Вот, если честно, мое самое, пожалуй, любимое соединение цветов. Сейчас я даже покажу. Так, у меня английская красная. Что она здесь делает? Непонятно. Так, сейчас я вам даже покажу. Это вот мой этюдник. Кисточками я особо не пользуюсь, потому что что? Ну, они, видите, плохие. Фокус, ловись. Он не хочет ловиться. Это, кстати, единственная нормальная кисточка у меня. Да, я очень плохая. Видите, я кисточки после колледжа не помыла. Они у меня засохли. Это все знаете почему? Потому что я была слишком рада, что я выпускаюсь, наконец. Мне, если честно, вот видите, она твердая. Она просто твердая, как амбиции мои. Так, я все-таки хотела бы вам показать. Так, мне нужно краплак. Так, куда его положить? Сюда положу. Вот это снимать одной рукой, конечно, очень удобно. Конечно, это была типа шутка. Кто не понял. Так, ультрамарин. Светлый, темный ультрамарин это вообще роли не играет. И, кстати говоря, пожалуй, наверное, мой самый ходовой цвет после белил титановых это, конечно же, дорогая, милая охра светлая. А вот чтобы охра светлая была, это
прям обязательно. Так, гляньте, сейчас ее положу вот сюда. Пусть она, конечно, не по кругу будет лежать. Ну ладно. Сейчас покажу вам любимое соединение. Сейчас я тряпочку возьму. Так. Вытеру. Ну, по мере возможности я вытерла. Мое любимое сочетание красок это вот краплак, ультрамарин, чуть-чуть, белила. Это вот смешиваем все. Добавляем еще, пожалуй, белил, потому что цвет он не такой. Видите, он немножко цвет какой-то пошловатый. Надо его взять и сгладить. Прям чуть-чуть охры. Что-то нет, надо побольше. Ну вот столько охры. И, пожалуй, можно либо еще белил. Такой вот цвет. Кстати, неплохой цвет опять получился. Хотя я обещала, что в этой картине его не будет. Но я, конечно, возьму и положу его куда-нибудь в облака. Думаю, это будет смотреться неплохо. Вот сюда вот я поближе с краплаком добавлю, чтобы был переход более такой мягенький. Это, пожалуй, мое самое любимое сочетание вообще в масляных красках. Так. Видео, конечно, может быть сильно долгим, но я просто не знаю, какая у меня память, сколько вообще всего. У меня, может быть, часть болтовни не запишется, может, что-то останется. Не знаю. Вообще такое видео. Типа болтовня моя, так что... Кстати, я не советую смотреть мои видосы тем, кто слишком деловой, у которого слишком мало времени, у которых много дел, потому что я столько много разговариваю, и это в основном вода, я это сама осознаю, но пока я с этим, извините, ничего не могу поделать. У меня нет сценария, по которому я говорю. Я вот что вижу, то и говорю. Что делаю, то вот. Что по кайфу, то и делаю, короче. Я вот только знаю, что я хочу сказать, что вот я пишу картину, и мне сейчас надо просто взять и забить холст. И, кстати говоря, вы сейчас можете сказать, слушай, какое-то здесь вот место непонятное у тебя, да? И вот тут. На самом деле это же мой стихин, оно немножко усядется, подсохнет. Можно потом второй слой дать, третий, как бы наслаивать слои. Вот, так что ничего страшного. К тому же это как бы будет глубинные облака, а над ними будут те облака, которые к нам ближе. Так что они будут ярче, они будут теплее по тону. Вот. Ну, это, конечно, понятно. Самые такие элементарные законы какие? Это ведь чем ближе к нам, тем теплее. Чем дальше, тем холоднее. Да? Или там предмет. Чем ближе к нам, тем больше. Чем дальше, тем меньше. Я не знаю, кому будет интересно вообще смотреть это видео, но, кстати говоря, может быть, вы заметили? У меня котик в бардаке лежит. Котик! Кс-кс-кс. Шаман. Это мой кот, Шаман. Если хотите, могу тоже с ним видосы заснять, но он просто лежит, и, ну, короче, с ним будет очень ленивый видео, еще хуже, чем это. Еще мне нравится, знаете, неаполитанку брать, хотя с ней нужно, кстати, быть осторожной, потому что она может дать такой вам эффект какой-то, ну, не очень красивый. То, что работа такая имеет вид салонной живописи. Мое мнение по поводу салонной живописи ужасное. Я ненавижу салонную живопись, просто вот реально ненавижу. Потому что все это
как-то приторно, слащаво и... Ну, как-то нету такой вот изюминки, что это вот живопись, понимаете? Да, парень взял эскиз с фотографии, закат. Ну, да, вы сейчас скажете, о чем может быть вообще банальнее, чем, блин, приторный закат. Но я пытаюсь взять и написать это так, чтобы это не казалось вот этой салонной живописью, чтобы это было что-то более похоже на настоящий закат. Но вы когда-нибудь пробовали писать реально настоящий закат? Я уверена, что нет, потому что написать с натуры настоящий закат на пленэре — это очень большой труд. Знаете почему? Потому что вы только разложили этюдник, только сели, мешаете краски, а закат он такой быстрый, уже все сменилось, то есть вы никогда не успеете, блин, написать закат. Если рассвет, конечно, рассвет он просто медленнее протекает, а закат он не длится всего минут 7-10. То есть ничего внятного, скорее всего, у вас не получится. Но пробовать, конечно, стоит. Особенно если что. Если хорошая погода, да? Если просто вам хочется взять, там, допустим, отдохнуть, посидеть где-нибудь на природе. Вот, кстати, вот это вот место меня бесит, потому что там этюдник. Я ничего не подложила, и холст он хочет взять и прогибаться. Пока что такая получается картина. Да, пока ничего не понятно. Пока все какое-то ущербное. Ну, ничего не поделаешь. Может быть, даже сейчас я напишу, что получилось дальше. Какие-то моменты я вам буду еще снимать по поводу этой картины. Либо вообще напишу, скину видео, где я в целом уже показываю готовую работу. Вот. И, кстати говоря, что еще хотела сказать. Я вот специально нарочито вот эту линию горизонта взяла и вот так вот дугой ее взяла, как бы композиционно сдвинула так, чтобы она была более интереснее. Потому что в оригинале это просто почти одна ровная такая полоса. А мне хочется, чтобы и здесь какой-то вихрь композиционный, понимаете? Тут еще облако будет в середине. Вот. А мне хочется еще, чтобы вот какая-то вот такая вот полоса была, дуга, точнее, чтобы она больше усиливала вот это вот все состояние. Вот, ну ладно, тогда я не буду вас загружать вот этим всем. Слушайте, ну запах, конечно, клевый. Мне прям нравится. Вот. Не буду вас загружать, наверное. И потом... Ой-ой-ой. Из рук выскользнула. И потом, скорее всего, сниму тогда уже всю работу готовую, хорошо? А может быть, даже она уже будет в багете. Или так сделаю. Сначала сниму, потом посмотрю сама со стороны, как это выглядит, и потом уже буду оформлять в багет. Да, хотя, может быть, еще и в багете попишу, когда она будет. Вот, потому что с багетом, конечно, такая история, что может казаться сейчас, что все сделано, а когда уже рама готова, да, на картине, багет есть, и уже кажется, блин, что-то надо было добавить, какие-то еще пятна добавить композиционные. Шаман проснулся. Шаман. Все нормально, ребят, он ложится спать опять. И там у меня еще собака. Багира не хочет вставать. Ну, ладно. Всем тогда пока.